Снега наверху начали таять. Теперь к традиционным дрезинам добавились лодки и рыбаки. Один из них появился как нельзя кстати. Скоро будем на Венеции. Павел, скорее всего, уже там. Я вообще-то редко в этот туннель захожу. Дернул черт за ногу. Я же рыбак. Думал, тут клюет. Бревно! Ох ты ж! Ох ты ж! Ох ты! Ах ты ж, ёперный балет! Какой балет? Театр, нормально. Парень, ты это... Будь осторожен! Эта вода опасна! Там не только рыбы живут! Ну скоро увидишь, кто там живет! Если кричу бревно, хватайся за поручи! Вот этот тоннель ведет к площади революции и красной линии. Сегодня, когда рыбачил, оттуда какая-то лодка прошла. Серьезные люди, не беженцы. О, наверное, Пашка. Теперь не шуми, шибко. Они этого не любят. А это их мир. Ишь, разлеглись, падлы. Тихо, тихо. Мы вас не трогаем. Хрен их знает, из чего они мутировали. Мы их креветками в шутку кличем. На вид они, конечно, жуть, но мясо просто ум отъешь. Особенно под пиво. А вот тут что, пиво делают? Россия, щедрая душа. Опа. Ой-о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 й. Жги! Спаривать отсюда! Главное, не дай им залезть! Могут перевернуть! Получайте гниды! О, красава! Ты глянь, что творят! Чё за... Мощненько. Держусь. Как тебя там зовут-то, не помню. Или не знаю. Кто ты? Где ты? Как ты? Ни хрена себе, я думал, тут аптечки. Да куришь потом. Бум, шакалака, кавабанга, ядрить мадрить. Ого, цунами. Ты морячка, я моряк. Ты на суше, я на море. В общем, оба мы в метро.
Нечасто такое случается.